Всем привет, друзья, это я Компот, и сегодня я снимаю видео. Короче, сегодня я Мэлу пойду гляну. Я сегодня, буду просто выживать, просто он, если что. Ой, и вот такой у меня скин. Блин, ребят, извините, я просто забыл, где кнопка. Это заубрать от лица. Я забыл просто, где кнопка. Ой, нашел уже. Я не мешаю. Сейчас минутку, ребят. Сейчас минуточку. Я просто забыл, где кнопка, уже только ее нашел. О, все так. Ага. О, моя кровать. Что за меня? Сколько у меня? Вот тут. О, тут табличка какая-то. Короче, сегодня пойдем до Мэла, если я еще вспомню, где он живет. А не, он не тут живет. Где Мэл? Это дом Мэла. Ребята, я в воду упал, помогите. Здесь это Мэл дом. Так, идем Мэл. Так, сейчас мы будем. Так, Мэл. Мэл! Вот там. Тут никого нема, а слышу звук. Так. Буду моего кола, что в сундуке. Пусть так, пойду Мэла искать. Кошка лазит тут. Так, где Мэл? Может, где-то в гостях? Вот там вы видите кого-то? Ой, Мэл, привет! Привет. Ну что ты тут делаешь? Ничего. Понятно. Там дождь на улице. Не могу выйти. Да, ночь. И, кстати, уже темнее, да? Да. Понятно. А ты что хотел? Я? Да, я просто тебе хотел зайти, если что, тут в гостях. Да. Понятно. У тебя хотя это изумруд-то есть? Да. Ну, а потом к тебе зайду, хорошо? Да. Ой, вижу, где что-то тут продается. Ой, извини. Ай, Мэм. больно. Что это делаем? Алмазы. Ладно, давай, покажите. Я пошел. Пока. Пока. Короче, пошли к какому-то жителю тоже пойдем. Спросим, что-то самое странно. Что-то, может, такие всегда есть. Может, тут кто-то есть? Ну-ка, поищем. Нема. Уважитель. О, Компот. О, привет, житель! Привет. Что ты делаешь? Да ничего. Стою, дождь пошел. Не могу до дома дойти. Давай я тебе помогу. Не, дождь боюсь. Ты пошел в дом? Да. Ой, что-то у меня лагает. Лагает. Извини, житель, просто у меня что-то залагало, и вот. Жители, вы... Ой, какие жители, извините, ребят. Короче, ребят, если вы смотрите видео, извините меня, просто он
У меня телефон лагает, если что. Ладно, житель, давай, пока. Пока. А что-то лагает. Ребят, что-то у меня лагает. Спокойной ночи. Спокойной ночи, житель. Ладно, я пошел. Пока. Житель уже спит. Наверное, ребят, мы тоже пойдем спать. Житель спит. О, о. О, утрик. Не, я еще посплю. О, кто это был? Ребят, вы слышали? Если вы не слышали, это походу я только слышу. Поскольку это звук был, я напугался. А давайте бандитов еще нема. Не знаю, что мы поделаем. Я еще посплю. Ребят, я уже проснулся. Что-то голова еще болит у меня, ладно. Да надо пойти позвонить Мэлу. Что там он? Пип-пип-пип-пип-пип. Бум-бум. Алло. О, привет! Привет. Ну что там, изумруды готовы? Да. О, все, я бегу, давай, жите, пока. Хорошо, жду. Пип-пип. Так, ладно, идем. Дайте хлебушка. Ладно, и надо пожить за жителем. Так, а вот я его издалека вижу. Он что там рядом двери делает. Да, что-то рядом. Вода не везет. Ты сюда поставил. Привет. О, привет, житель. Привет. Так там я обещал. И это, как это там? Изумруды, я их В уже... сундуке лежат. Где, каком? Бери. Вот, возле кровати моей. А, вот это, Да. что ли? Ого, ты что, сегодня зарплату получил? Да. А сколько мне взять? Сколько хочешь. Ладно. То тебе еще там оставить. Да. Еще получу зарплату. Ничего. Так ты на пенсию пошел? Нет. Работа такая. Ну, а что там я тоже устать работу, ребят. Вы слышите, ребят? Мне тоже бы на работу устроить. А ты что, без работы? Да, я у тебя прошу деньги, ты что? Я уже где-то там должен тебе где-то уже где-то 1,5 миллиона, наверное. Я у тебя всегда беру покушать. Ну да. Ну, Ладно, кушать же надо. да, ладно, да, покажите. Пока. Потом увидимся. Приходи еще. Ты еще новую дверь купил? Да. Крутая дверь. Да, только потом должен ее зайти. Я не могу это было перепрыгнуть, ребят. И почему я так делаю, ну правда. Да! Мой дом. С этого дома добежим. О, капот, стой. Что? Стой. Там мне кто-то ночью стучится в дверь. Ты не знаешь, кто это? Нет. Ну, я не знаю, мне кто-то стучится в окна и в дверь. И? Я не знаю, мне страшно. Жить, понимаю. Ладно, давай. Пока.
О! Привет. Привет, сосед! Привет. Что ты тут? Ничего. Только с работы пришел. Ладно, давай пока. Пока. Ладно, друзья. Меня так. Зараз деньги положим. Ой, вот я уже деньги. Деньги путаю. Надо куда-то потратить. Эти изумруды. Пойдемте, что погуляемся где-то. О, опять ты. Привет. Привет. Табличка. День жителя номер 9. Ребят, если кто-то любит жить день жителей номер 9, подпишитесь на канал и поставьте лайк. Потому что день жителей 9 это круто. Если вы в Майнкрафте П, тогда это круто, потому что вы в Майнкрафте П можете читы подключить. Я могу вам скинуть читы или это показать читы вам. Какие тут есть читы. И вот, я могу вам показать, какие читы. Вы подпишитесь на канал и поставьте лайк. В комментарии пишите, я хочу читы. Вы, наверное, когда я вам потом другой серии показал, как читы. Наверное, вы видели или нет. Посмотрите эту серию обязательно. Ребят, здесь звук. А ну-ка. Тут какая есть. И зажигалка. И вот, если вы, ребят, если вы хотите такую же день житель, тогда просто напишите, если Майнкрафт П 1.16 напишите тропики 12. И все, и вы как-то найдете деревню. Только я вам покажу. Вы эту найдите, вы эту штуку. Не? Когда там дайке. Вот это по ней. Когда дайке. Если найдете, тогда рядом деревня есть. А ну иди сюда, бегу. Ребят. Иди сюда. А ну иди сюда. Ребят, короче, идем домой. Что-то странное. Иди сюда. Выключи звук. Кто это говорит? Ребят, давайте Ты закроем. где? Давайте спать. Ребят, мне кто настучится. Ребят, мне страшно. Открывай дверь. Ребят, я не хочу открыть дверь. Да никого нема. Открывай. Походу где-то кто-то сидит. Я не буду открывать. Это у меня даже ничего нема. У меня только телефон. Я забыл кнопку сделать. Открывай дверь. Ребят, у меня, короче, вот тут было. Видите, была. Помогите! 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 Ребят, я уже нашел вот мои алмазы. Вот эти, просто я их потерял где-то. Ладно, я иду открою. Помогите! Никого нема. Кто он где-то идет? Надо мыл идти. Помогите! Это страшно идти. Давайте сейчас идти зайдем. Все. Что
Она спит. Какой спит, ребят. Какой он разговаривает. Походу, проснулся. Извините. Ты кто такой? Ладно, друзья, сейчас буду это видео. Я это буду видео уже заканчивать. Иди сюда. Пошлите Мэл. Если буду это видео заканчивать, пошлите Мэл быстрее. Пошлите Мэл на помощь. Коты тут лазить давайте. Ребят, нет, страшно, вот я буду в какой дверь. Кто там? Мэл уже спит. Мы давайте тут будем. Постоим, ребят. Я не знаю, что. Мне страшно, короче. Ребят, что-то рекламе у меня. Видите? Что на экране происходит? Тебя что это такое? Видите, что классно? Ой, это я тебя нажал. Ребят, очень не страшно. Не знаю, что мне делать. Уже утро стало. О, привет. Привет. Ой, Ой, больно. извини, житель. После напуганный. Прикинь, меня кто-то ночью стучал. Прикинь, я тебе прибежал Да тут. мне тоже в окна Я вот тут стучали. я тут на полу спал у тебя. За окном. И тут еще кто ходил, как будто и мне показалось. А мне кто в окна тут- и в дверь стучал и заходил. Это ты заходил? Чё с тобой, житель? Да я обновляю вещи, я переоделся. Ай, да больно. Не переодеваешь-то. Если ты не знал. Если ты не знал. Понятно. Ладно, житель, давай, пока. Покеда. Спасибо тебе за... Ой. Я уже... Давай, пока. Пока. Мы еще увидимся, житель. Да. Может быть. Друзья, это всем пока-пока. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока, друзья. Увидимся. Что это черное, ребят? Вы видите, что это черное? Иди сюда. Всем пока-пока, друзья. Мне страшно.